Ваш брат и учится впереду того типа танчика, у нас с ним разговоры в выдачей комиссии. Другая, ища, так. Главное место работы на часы сидя в комиссии, там занятия завершены. Все идет по плану, все идет, так как должны. Идти. Начали совещание, ждем дельничников с их протоколами. На этих выборах. Даже было больше людей, чем предыдущие. Расскажите о нарушениях. Был случай на 50-й леднице 12-12-50, когда молодой человек вкинул а, листовочку, которая с одной стороны очень похожа на бюллетень, с обратной стороны там какие-то слова написаны. А вот его... Догнали, вот, он вырвался и вкинул свой бюллетень. Тем самым проголосовав, инцидент был исчерпан. Вот, значит, еще случай на 44-м. Заподозрили женщину в том, что она выносит бюллетень. Значит, ну, тоже там были действия. С ее стороны подралась с членами опоры. Значит, привлекли милицию. Неизвестно. Был украден бюллетень или нет. При он не был обнаружен, поэтому тоже инцидент исчерпан. Просто при подсчете голосов эта комиссия будет обращать внимание на заполнение бюллетеня, чтобы не было бюллетеня из другой дельницы. Мело на некоторых место то, что члены комиссии были не зарегистрированы. Нам сегодня ночью. А, далее протоколы о заменах на Денисах только по поданию от Филатова. На этих протоколах были подписи легитимных членов городской комиссии, но не было печати. И поскольку там не было печати, естественно, к рассмотрению мы их не принимали. Но сегодня в 18.08 поступили эти документы, те же, с теми же подписями значит, легитимных членов комиссии и с печатью.